Здорово, ребята, рад видеть вас у себя на канале. Все, вышла у нас новая пешка, вышло событие с новой пешкой. В прошлом ролике мы прокачивали себе ее на 15-й. В итоге сейчас она у нас уже на первом перерождении. И это очень круто. Я поигрался ей достаточно много. И могу сказать, что она очень сильная. И даже при учете каких-то дальнейших нерфов она останется топ-1 пешкой, потому что у нее идеальная механика. Сегодня в ролике я протещу ее, точнее я уже знаю, что она может, но покажу вам, что она может с Зевсом на такой колоде и что она может с эпик героем русалкой. Соответственно, посмотрите на цифры и каждый для себя сделает выводы, качать, не качать, ну и просто посмотрите, что она может. Перед началом желаю всем приятного просмотра, кто кушает, приятного аппетита, маленькая пауза и будем начинать. До сих пор доначишь через игру? Фатальная ошибка. Я расскажу, как это делать правильно. На официальном сайте MyGames в разделе Rush Royale существует различное количество товаров, начиная от кристаллов, пропусков, заканчивая платиной. Для наглядности объясню, что такое платина. Вот она у меня есть на аккаунте. После того, как вы покупаете платину, любой товар в этой игре встает выбор купить за обычные деньги, либо за платину. Я закупаюсь, как правило, платиной, потому что это удобнее и всегда можно купить любое предложение, либо что-то другое, то или пропуск, или что-то так за платину. Это удобно. И бесплатным колокольчиком, который можно забирать раз в сутки. Обязательно этим пользуйтесь. Также есть лимитированная акция по колокольчикам. Это разовые покупки, которые можно забрать один раз. Для того, чтобы совершить покупку, вы выбираете любой товар. Например, это будет 1000 платины. Бонусом идет 10%. Нажимаете «Купить». Для того, чтобы поддержать меня и принять участие в розыгрыше, который проходит каждый месяц, нажимаете «Поддержать автора». Вводите мое кодовое слово «Але». Можете написать любое сообщение, которое придет мне на аккаунт. Я его увижу. После чего нажимаете сюда, выбираете платформу, с которой играете. У меня это iOS. Выбираете свой ID, нажимаете «Продолжить», после чего перекидывает вас на окно оплаты, где вы оплачиваете любым удобным для вас способом. Запускаемся в бой, ребят, и у нас в соперниках Джин. Джин с Фортуной — это, по идее, соперник на 2 головы должен быть выше, чем мы, и идеальный вариант для теста с русалкой. То есть, теоретически, я должен проиграть максимально быстро, практически поехали. Спасибо. Ну, может быть, соперник думает, что мы нажмем флаг, но флаг я жать не буду. Я буду драться и буду драться до конца, чтобы проверить максимум пешки на эпик герой и показать вам его соответственно. Поехали. Сразу начинаю прокачивать свою лучницу. По талантам я играю на талантах лево-лево-право. Это самые идеальные таланты вне зависимости от, в принципе, наверное, колоды, героя и прочего. Так, поехали. Сразу начинаю бить кобальдов. Это самое важное. Точку роста мы, скорее всего, раскачаем уже в процессе. Так, давайте. Сразу залутаю чуть-чуть стаков. Ну, вот так вот залутаю уже, да? Отлично. Отлично, залутали. Серую мораль ни в коем случае не отдаем. И давайте. Первый босс. По-любому у нас заберет этого босса, поэтому раз, два. Просто чуть-чуть пожить. И нахиливаем мы, кстати, одинаково. 2,4, 2,9. Ману забрать не получилось, но это не страшно, потому что первые волны я вообще не должен забирать. Так, идем дальше. Идем дальше, ребят. Просто медленно, аккуратненько раскачиваемся, копим кобальдов, ищем дрядки. И сразу же нам... Ага, понятно. Это очень похоже на подкрутку, но в принципе в этом ничего плохого нет. Поэтому я делаю сразу 5-ю себе пешечку. Так, ну нормально, шансы, кстати, на победу увеличились. Это хорошо. Обязательно качаем амулет. Не забываем качать амулет. И вот так вот параллельно я сделаю себе 3-го стрелка. Чтобы просто подвигать вот этих кобальдов и получить еще больше урона. Может быть, каким-то чудесным чудом получится сейчас даже забрать ману вот с этого босса. Так, отлично. Давайте, пробуем, ребят. Раз, два, три. Ну что, мы перехиливаем? И мы перехиливаем больше, чем в 2 раза. А забрать получится? Да. И эту ману мы забираем у Джина с 2 синергиями, получается, и легендарным героем. Хорошо. Я почему-то думал, что может быть что-то такое, но не настолько сильно. Отлично. Еще одна золотая. И мы просто аккуратно делаем себе на 3-й волне Т7 лучницу и Т4 стрелка. Великолепно. Великолепно, замечательно.
По идее, сейчас я должен все очень-очень хорошо, качественно забрать. 50 кобальдов. Также нужно подумать про точку роста. Обязательно подумать про точку роста. И про то, что нам нужно будет доделать кобальдов. Они, кстати, прыгают супер идеально. Я отдаю еще один манап. И больше золотой у нас, к сожалению, нету. Поэтому стрелка, наверное, сделаем Т6. Слишком гнаться я, наверное, за рангами стрелка не буду. Смотрите, ребят, 91 стак. Играю я строго, получается, через одну лучницу. Это правильно. Потому что ее можно стакать очень на большой урон. Так, поехали. Бам-бам-бам. Нахиливаю. И все равно больше. Все равно больше. Мана моя. Отлично, ребят. Мана моя. Мне теперь играть будет еще проще. Потому что маны больше, растакиваюсь я поинтересней. Единственный момент — это то, что надо раскачать точку роста. Прям вот в начале все силы приложить к этому. Не обращать внимания на то, что мне надо кобальды и все остальное. Белого урона 222 тысячи. Это просто огромное количество. Соперник ливает. Ребят, Джин с 2 перерождениями, 87-й фортуной просто ливает, потому что мы играем... Там, кстати, очень хорошие шмотки. Там все идеально было, но он ливнул. Поэтому давайте перейдем в следующий бой и поищем другого соперника, кто согласится уже с нами поиграть. Так, ребят, регается у нас вторая катка, и регает нам бота с 80-й фортуной и максимальным критом. Ничего страшного, Джина на 2 синергиях мы победили. Сейчас против вот этой вот колоды с лег-героем и хорошими шмотками мы просто проверим, что может данная колода нахилить в принципе. Потому что нам нужны цифры. Нам нужны цифры, чтобы мы от них отталкивались и понимали, что же делать, что же делать. Так. Перемещаем сразу сюда. Есть у нас второй стрелок. Цветики я пока ничего с ними не делаю, я просто бью ранги. То есть я вот просто их даже скопирую, потому что они превратятся потом в интересные пешки, которые нам подойдут. Поехали. Делаю Т3 сразу. Отлично. Так. Также нам нужны кобальды. Кобальды есть. Поехали. Манап. Т4. На первой волне у нас будет Т4. Плюс достаточно неплохой амулет. Так, поторопился немного, не страшно. Панда со статуей, панда на всех талантах, фортуна неплохая. Ну, это вот такой вот стандартный бот, у которого есть там буквально что-то заложенное в программе, какие-то определенные цифры. 2Б я ему делаю, он не дает ни одного манапа. И трибунал его пробивает, ману мы забираем. Самое важное — проверить, на какой отхил я выйду к 5-й волне, потому что игры с ботами на моей прокачке длятся 5-6 волн, и этого достаточно, чтобы понять, в принципе, что такое новая пешка с русалкой. Потому что идеальный герой для нее — это, опять же, как я искал, русалка. Никакая не гайка, там, ничего другого. Русалка вас защищает, русалка позволяет вам взять второй правый талант, который дает еще больше душ. И за счет этого вы просто очень-очень сильно разгоняетесь. И поверьте, никакие джины с перерождениями не смогут ничего сделать против этой пешки. Даже с учетом того, что они будут там с легендарными героями, а вы с русалкой. Цифры, которые выдает эта пешка, они просто какие-то супер невероятные. Так, хорошо. Нашел кобальдов еще. Если они попрыгают, будет идеально. Есть у нас золотая дриада. Я постараюсь ее подсейвить. Так, хорошо. Бам, не успел. Проверяем. Вторая волна. Я не знаю, будет ли он делать манапы, не будет. Нет, он все еще их не делает, но на второй волне мы ушли за 10 миллионов. На самом деле, это результат некоторых... да почему даже некоторых? Метовые колоды типа Феникса, Барда с Зевсом. Я попрошу заметить, ребят, с Зевсом делают примерно такие же цифры от хила, как делает вот эта вот пешка на эпическом герое. Ну, на Зевсе понятно, что там просто умопомрачительные цифры, которые находятся за гранью реальности. Но на русалке вы можете делать так и чувствовать себя максимально комфортно. А с русалкой вам, в принципе, не страшна ни душня, ни какие-то обилки босса. В каком-то плане она даже лучше, нежели Зевс. Потому что разгон по урону все равно будет в конце огромный. Так. Здесь у нас вот так. Делаем 5-го левела. И сразу готовим на 7-й. 7-й левел будет быстро, потому что у нас уже есть 4-ка. Это 3-я волна.
И в колоде Арлик Дриада, поэтому я очень быстро это сделаю. Над колодой, на самом деле, думал я недолго. Колода максимально правильная. У нас есть все, что нужно. У нас есть Дриада, Арлик, имбовый Кобальт, Стрелок и новая пешка. Просто тандем, который не законтрить. Бам, 16% амулет. Нужна еще одна третья Дриада. Все, максимально быстро, при наличии 15-й Дриады, если хотя бы одна золотая вам падает, все. Т7 пешка. Никакой Зевс не нужен. Ранги качаются максимально быстро. Теперь по такой же аналогии мы будем делать себе стрелка. И докачивать кобальдов. Сейчас перекину стаки. У нас там есть максимум уже. 20 стаков есть. Перекинул 80. Урон вырос. Бам-бам. Бам. Так, перекинули. Скопировали еще на будущее. 5-го стрелка сделали. Максимально простая колода, ребят. Ничего сложного. Пешка, вот, ну вот просто как робот. Колода примерная с роботом. Геймплей такой же, похожий, как и с роботом. Поэтому те, кто играл на роботе, если вы будете себе ее делать, то максимально комфортно и привычно будет на ней играть. Так, перекину еще, и того 114. Волна сейчас будет 4-я. На легендарном герое отхил 1Б. На русалке 1Б. 1Б, ребят. Это что-то, ну, типа суперсильное. Это что-то суперсильное. Пешка в пантеоне. На время действия события этой пешки накинули еще 15% урона. После события они пропадут. Но картина, я думаю, сильно не изменится. Все так же она будет гнуть. Потому что это последняя событийная пешка. Гаргона пропускается. Она же пропускается. Да, Гаргона пропускается. И 5-я волна, последняя, чтобы посмотреть итоговый отхил. Я думаю, что к 5-й волне я доделаю 150 кобальдов. Ой, 150 стаков. Мне бы очень этого хотелось, чтобы сработал 15-й талант. И посмотреть максимум. Посмотреть максимум, который я смогу выдать. Так, Т6 стрелка сделаю, пусть будет. Давайте перекинем 134. И судя по тому, как летят стаки, есть легкое подозрение, что все-таки сделать я не успею 150. Но если сделаю, это будет конец. Есть, есть, 150 стаков. 150 стаков легко делается. Давай, 100 кобальдов. Смотрите отхил, ребят. 4Б. На эпическом герое. Разгонять стаки можно до 200. Точка роста абсолютно не раскачана. Просто колода сумасшедшая. Лучше колоды с эпик героем не будет. Опять же, при наличии того, что у вас есть кобальт. Нет кобальда, не страшно, можно засунуть меч. Скорее всего, статуя не подойдет, потому что мерж колода. С утилем есть подозрение, что раскачка будет не такой быстрой. Но если вы будете играть примерно такой же колодой, то все будет примерно так же. С эпик героем тоже лютая имба, поэтому теперь погнали тестить с легендарным, и я покажу, что она может в принципе делать. Так, ребят, теперь мы запускаемся в PvP с легендарными героями и будем смотреть, какие цифры сможет показать эта пешка с Зевсом. Потому что Зевс суперсильный персонаж сейчас, и вот как раз таки с ним она сможет раскрыться. Поехали. Такая же аналогия, почти такая же колода. Здесь ведьма, здесь у нас что? Ну и все, да, здесь просто вместо у нас дриады идет ведьма, потому что Зевс может качать ранги. Так, сразу я пытаюсь понять, где у меня точки роста. Пока что, вот, хорошо, есть первый. Есть первый. Так, есть первый, бам. Прокачалась ведьма. Ведьму сразу подставляем. И максимально стараемся копировать ведьм и найти хорошие точки кобальда. От которых я тоже смогу растакаться. Так, 3-й ранг. Сюда мы поставим, наверное, кобальда. Кстати, в этой точке нету Зевса, ребят. В этой точке нет Зевса, поэтому нужно будет ждать. У Юры там слишком много всего. Так, давайте. Раз, два. Пытаемся по чуть-чуть отхиливать. И смотрите.
примерно те же цифры, что с русалкой. Потому что это старт игры, и здесь как бы еще не такой сильный разгон. Так, бам. Переношу точки. Одну вижу, вторую нет. Тыкаю дальше все это дело. Надо поставить еще одну ведьму, вторую. Вот так. И от нее играть. Это я соединю. Это я соединю. Сделаю Т4. Так, 36 стаков есть. Еще раз я успеваю нажать Зевса. Мержим. Точка роста раскачивается, но раскачивается относительно медленно. Так, тройка. Тройку отсюда нужно убрать. Это я соединяю третьей ведьмой. И вот эту третью ведьму надо будет подставить. Я сейчас прожму Зевса и подставлю эту ведьму. Как раз таки я сделал все манапы. Бам. Аккуратненько мы приходим к 15 миллионам почти. И забираем ману, соответственно. Так, хорошо. Перемещаем. Прожимаем. 54 стака у нас уже есть. Зевс качает, в принципе, хорошо. Вопросов к нему нет никаких. Единственное, что у меня все еще 8 кобальдов, у Юры 12. Так, идем дальше. Я бы, наверное, переместил точки. Ну, неплохо. Относительно неплохо, но надо будет еще потом один раз точки эти поменять. Найти точки получше. Еще Зевс. Очень хорошо качает. Наша основная пешка уже Т7. Точка роста тоже супер быстро качается. 79 стаков. Сейчас будет очень много. Пам. Четвертый стрелок. Кстати, относительно неплохо. Я смогу им двигать нормально по столу. Прожимаемся. Раз. Два. Чё по отхилу? Третья волна. И для третьей волны, ребят, это огромное количество. Это пол Б для третьей волны. Это просто какие-то невероятные цифры. Ну что ж, посмотрим, что будет на четвертой волне. Юра должен это добить. Он играет на лучнице, но крита у него поменьше, поэтому вот такая вот большая разница в отхиле. Так, хорошо. Идем. Это 22 кобальда. Это да, ну я вот забываю, что это реально 22 кобальда было. Так, у нас есть какой-то модификатор, сюда можно скормить пешку, поэтому скорее всего это полезно. Так, меняем точки местами. Выпадает вроде бы неплохая. Так, и что у нас есть? 102. 102. Угу. Это я убираю. 28% амулет. 32 уже процента амулет. Урон, белый урон, примерно такой же, как и на русалке. Но за счет того, что я в моменте могу прожать Зевса, дамажит оно намного-намного сильнее. 3, 2. Сейчас будем проверять. Бам-бам. Магический выстрел я сейвлю, ребят, потому что отхила было бы слишком много. Поэтому магические выстрелы я сейчас не отдавал. Мержит, там ничего не мержит, там просто передвигает, поэтому хорошо. Хочу как можно дольше прожить, чтобы показать те цифры отхила, которых, в принципе, можно добиться на этой пешке. Давайте заберем еще немного стаков и 146. При желании, если я сделаю 150 стаков, и теоретически, эту игру можно будет закончить уже. Нажимаем Зевса аккуратненько. Прокачивается у нас Т6 ведьма. Здесь у нас ведьм, в принципе, неплохо. И, наверное, сейчас я просто подставлю эту ведьму. Так, так. Забираем стаки. 172. То, что сейчас будет происходить с фантомом, я не знаю, как это назвать. В общем, смотрите. Пятая волна, ребят. 18Б. На 65 кобальдах.
на 65 кобальдах. Если есть ребята, которые опытные и могут очень быстро раскачивать, получается, кобальдов до сотки, качать амулет роста, в теории на этой волне можно хилить 50б. И это просто какие-то запредельные цифры, поэтому давайте сыграем еще одну игру не против этой лучницы и посмотрим, что она, допустим, сделает против топового Феникса на всех перерождениях. Друзья, каждый месяц у меня в телеграм-канале проходит розыгрыш, где я разыгрываю 2200 платины, и вся эта платина будет делиться между 10 победителями, которые, соответственно, выиграют. По условиям все просто. Первое, подписка на ТГ-канал. Второе, быть зафоловленным на мой Twitch. Опять же, переходите в телеграм, ссылка будет в описании. Нажимайте кнопку «Участвовать» и выполняйте все условия. Результаты будут подводиться автоматически, в телеграм будет поститься вся информация, и с победителями лично буду я связываться и начислять награду. Запускаемся в бой против Феникса, ребят, и Феникс сильный, Феникс 3 перерождения, поэтому будем посмотреть, что получится сделать, насколько хорошо будет сопротивляться Феникс, либо же он просто перебьет. До момента выхода этой пешки Феникс был примерно вот этой вот лучницей. По сравнению с другими пешками он набивал невероятно много и очень сильно выделялся. Поэтому тест будет максимально справедливый, потому что если не лучница, то тогда на втором месте Феникс. И вот как раз таки сейчас мы их и сравним, как только я найду, получается, себе двойную точку и подставлю туда себе лучницу. Где двойная точка? Угу. Нашел. Нашел двойную точку. Опять она не пересекается с ведьмой, к великому сожалению. Бам. Бам. Ого, четверка. Четверка, четверка, четверка. И что с этой четверкой делать? Немного непонятно. Так, ладно, давайте, поехали. Проверяем. Так, Феникс немного отрывается, поэтому я отдаю магические выстрелы. И ману, кстати, Феникс забрал. Так, Т3. Мне нужно найти мешочек. С мешочком будет полегче. Я сделаю себе Т4 и перемещу вот в эту вот точку. Так, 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 так. Так, вот первый мешочек, и надо как-то от него покрутиться. Единственное, я пока что не понимаю, как. Еще Зевс, бам. Если это я перемещусь сюда, потом это сюда. А, вот так? Ага. Забавно. Забавно, что там выпадет. Бедла может перевернуть, поэтому это супер опасно. Рисковать особо сильно не хочется. А если вот так? Блин, ну что-то супер не везет в этой игре. Прожимаемся. Я надеюсь, что качнет. Нет, не качает стрелка. Раз, два. 3 выстрела оставляю. И все равно даже с 3 выстрелами я сейчас не смогу забрать ману. Так, как мне сделать себе 3-й цветок? Либо же не делать его, просто поставить это сюда. И потом вот этой вот 4-кой я просто проскипаю все это дело. Так, эти стаки. Скип. Сразу я нашел 4-ю ведьму. И по идее вот сейчас будет какая-то разница. Достаточно неплохая разница. Осталось скипнуть вот эту движуху. Раз, два. Сделаю 4-го стрелка, чтобы потом про это не думать. И надо чуть подумать про точку роста. Ведьм у меня 8. Это было максимально плохое начало, поэтому супер быстро я этого Феникса не задушу. Так, еще ведьма. 2. Еще ведьма. Так, давайте смотреть, что получится сейчас. И вот сейчас уже больше похоже на правду. 3-я волна. Вместо 300 миллионов я сделал 100. Так, качается ведьма. Все остальное не качается. 5-я ведьма, отлично. На самом деле, я очень не хотел этого делать. Я просто, грубо говоря, мискликнул. Но за счет того, что выпала 5-я ведьма, мне повезло. Раз, два, три. 29 кобальдов. Там, кстати, 56.
И если он разгонится, то у нас могут быть проблемы. Точка 12%, это тоже ужасно. Надо убирать четверку. Пока что не знаю как. Так, давайте копировать ведьм. Ведьмами я хоть как-то смогу забуститься. Ну и на самом деле здесь у нас 3 двойные точки. Именно поэтому очень медленно качается вот эта вот точка роста. Так, ну и смотрите. Вот она вся разница. Плохой старт, и у Феникса уже есть шансы за это зацепиться. Так, Т6 основной. Вот эти 60 стаков надо перекинуть. Надо каким-то чудесным чудом. Пожалуйста. Скармливаем. Сразу. Я не хочу рисковать. Я очень не хочу рисковать, поэтому я просто скормлю, чтобы он не мешался мне. 134. Это уже больше похоже на правду. Контрзак лечит, замечательно. Заберу немножко кобальдов. И еще попытаюсь прокачать ведьму. Потерял стаки, кстати. По своей вине. Еще не совсем привык к этому всему. Раз, два, три. 8 и 7Б, хорошо. Но Феникс это сносит. Пускай сносит, главное, что мы забрали ману. Т7 ведьма, Т4 стрелок. Ведьму подставить я пока что не могу. Раз. Это мержем. Как только я сделаю 150, то, скорее всего, игра опять же закончится, потому что на 150 стаках у этой лучницы самый максимальный буст. 150, как раз. 28 ведьм. Еще чуть-чуть точку роста надо добрать. 67 кобальдов. Это тоже давайте сюда. 3, 2. Ой, серую мораль, скорее всего, я ему активировал. Но никак не хочет качаться стрелок. Раз, два. Бам-бам-бам. Шестая волна. Шестая волна 20Б. Опять же, не самый максимум, который я делал. Но Феникс это добивает. И добивает это без пробития. Нужно поднапрячься. Нужно приложить все силы. 180 стаков. Четвертый стрелок. Седьмая ведьма, которую я не могу подставить. 69 кобальдов. Я думаю, как только я доделаю кобальдов, все станет немножечко получше. Все, это скипаем сразу. Давайте, точка роста. Из-за этой точки роста я теряю половину урона, потому что я ее просто не докачал. Раз, два, давайте. Полечились, отлично, талант на очищение работает. Бам-бам-бам. Седьмая волна. И уже 74Б. Вот это убить будет крайне тяжело. Потому что там начнется пробитие. И сносит как минимум одного Феникса. Юра им жертвует. Но теоретически урон должен закончиться. Потому что убить такое уже крайне сложно. В общем, ну, по пешке, с учетом того, что я ее прокачал, одни приятные эмоции. Если есть возможность, то эта пешка в данный момент, как обычно, имба. Любая пешка, которая выходит, она имба. И законтрить ее может только она же. У Феникса нет шансов, даже если у него будут все максимальные синергии. Потому что чем дальше волна, тем больше перемножается весь этот урон. И супер сильно. И самое главное, что очень простой геймплей, ребята. То есть, если вы обратите внимание, максимально все просто. Пару простых движений, и вы уже на пике своей карьеры. Даже с Т4 стрелком и Т7 ведьмой. И даже с русалкой. Не обязательно Зевс. С русалкой тоже есть отличная колода, которой можно играть. Просто посмотрите. Игра в одну пешку. Ничего сложного.
Может, все-таки прокачается стрелок? Нет. Ну ничего, значит, с таким стрелком поиграем. Что у нас здесь? 8-я волна. Ребят, 8-я волна 230Б. И вот сейчас, кстати, был бы максимум. Потому что только сейчас я сделал 200 стаков. Если игра затянется, если у вас 2 двойные, можно поставить, конечно, еще одну лучницу и хилить пару триллионов. Но это уже что-то за грани фантастики, потому что если вы играете на этой пешке, ваши соперники будут заканчиваться максимально быстро. Вот как-то так. Также по талантам. Давайте быстренько скажу все, что я думаю по поводу талантов этой пешки. Потому что есть, соответственно, 2 ветки. По таликам. На всех колодах, которые у меня будут, я буду играть лево-лево-право. Потому что здесь у нас есть и очищение. Но опять же, если вы играете с русалкой, берите первый правый. Стаков будет намного больше, и вы будете выходить на свой пик намного раньше. Первый талант имба дает скорость инстакилл. За счет этого, если вдруг просадки на волне будут, за счет инстакилла у вас их не будет. Второй талант очищения прикольный. Третий, если что, больше бустит по стакам. Третий правый, при достижении 50 душ еще увеличивается крит урон на 30. Кто-то может подумать, что левый лучше, но с учетом всех тестов, которые я провел, лево-лево-право самая идеальная ветка. Ну и 150 душ, там вообще уже повышается шанс крит-атаки и урон магического выстрела на 30%. Также, смотрите, по особенностям этой пешки. За каждые 25 душ вы получаете 45% урона. До 200 стаков вы можете так делать. Также до 200 стаков вы получаете по 2% урона за душу. Соответственно, все, что дальше, можно делать. Но если вдруг есть возможность, то стройте еще одну лучницу. Но, как правило, в одну лучницу заканчиваются все игры. Супер крутая пешка с отличным базовым уроном, интересными талантами, крутыми перерождениями. У меня пока что есть одно. Дальше не знаю, как будет. На этом у меня все, друзья. Пишите, что думаете по новой пешке. Может, она у кого-то есть, кто-то ее прокачал, поиграл. И делитесь впечатлениями, как она вам. Всем, кто пользуется кодом автора, огромное спасибо, ребят, за поддержку. Всех обнял. Всем пока. Put my heart in your hands till it came back round.